Фигура женщины всегда занимала особое положение в культуре и истории абхазского народа. Ее образ, как наставницы средоточия духовных ценностей, прочно отпечатался как в истории, так и в эпосе народов Кавказа. Поэтому изучение роли женщин в истории, политике, их влияние на заключение династических браков – важная часть изучения нашего наследия. А также научной диссертации Наалы Касванзи, которая посвящена женщинам правящей элиты, жившим в Абхазском царстве с 8 по 13 век нашей эры. Изучение истории средневековой абхазской государственности предполагает всесторонний анализ деятельности правящей элиты, в том числе и женской ее части. В этом направлении исследований особый интерес вызывают функции и полномочия представительниц царских династий Леонидов и абхазских Багратидов. Круг проблем, связанных со статусом, государственной деятельностью, способностями и возможностями царственных женщин, имеет важное значение для общего анализа политической, социальной, культурной истории Абхазии в эпоху Средневековья. В рамках работы на конкретных примерах было изучено влияние венценосных особ на различные аспекты жизни государства, их потенциал к вмешательству в сферы власти. Изучение таких институтов средневекового государства, как династия, соправительство, регенство, невозможно без учета женского фактора. Женская часть правящих домов Абхазского царства располагала весомым потенциалом, который находил реализацию в различных сферах, от брачной дипломатии до репрезентации образа власти. Возникла насущная необходимость оценить вклад представительниц высшей политической элиты в теорию и практику власти на конкретном историческом материале Абхазского царства, а также ряда сопредельных стран. В диссертации также были изучены последствия многих династических союзов, зачастую являвшихся рычагом влияния правителей Абхазского царства на соседей, судьбы конкретных людей, причины их аскетизма и ухода от мира и множество других аспектов. Одной из тем работы стал образ отступницы традиционных ценностей того времени. Что касается фактов неконвенционального поведения, то, наверное, самый яркий пример – это царица Русудан. Потому что даже в таких источниках, как столетняя летопись или анонимный грузинский хронограф XIV века, или же произведения восточных авторов, в частности Ибн Ал-Асира, ей дается не вполне лестная характеристика. Ее называют коварной женщиной, сластолюбивой женщиной, властолюбивой женщиной, женщиной, которая способствовала тому, что ее племянник, брат, правда бастард, но все-таки брат ее, сын ее старшего брата, был отстранен от престола. И еще, кстати, могу привести примеры из Киракоса Ганзакецы, который именует ее даже сластолюбивой Шамирам. Как отмечает соискатель, зачастую женский образ в исторических источниках намеренно демонизировался, чтобы оттенить прегрешения других личностей. По результатам проведенной защиты Нале Касванзи была присвоена ученая степень доктора исторических наук. Нестор Иншба, Тимур Гагохия, Абаза ТВ.